а мы своих вернули, а у нас кто этим занимается? А у нас есть план. Мы просто сели с бумажечкой и посчитали, например, в мире находится там, 150 миллионов русских, проживающих за территорией Российской Федерации. Вот что надо сделать, чтобы, например, там, 10% из них приехало жить в Россию? не уже повертать россиян додому А знаєте, це ж дзвіночок дуже показовий, бо Соловйов сказав, а інші путінські посіпаки зробили. І мова тут зовсім не про патріотизм, це про дефіцит ресурсу людського. Вам необходимо завтра явиться. У меня завтра обратно билет. Обратно что, улетаем. Едва этот мужчина успел прилететь на Урал, как ему сразу напоминают. Улететь обратно просто так не получится. Он может приехать из любой страны, но по документам он гражданин России. А значит обязан встать на воинский учет. Даже если завтра обратный рейс, планы придется корректировать. Ось, це так новый из Болит. Це ж виходить, маєш паспорт Російської Федерації. Ласкаво просимо ні не додому, а на облік. І, от, випереджаючи ваші коментарі, наголошую, що тут ми нічого не порівнюємо з мобілізацією в Україні, бо ми ні на кого не нападали. Ми захищаємося. А росіяни терористи та окупанти. Ну а ще цинічні потвори, які заявляють, ось це Росія захищає своїх громадян і незалежність, тогда мы отстаиваем право на историческую справедливость и духовное наследие. Такі минути именно культура становиться самой надежніше силой, укрепляющей общество. Ну а тепер поговоримо про все це детальніше. Вітаю, мої незламні українці! Дякую, що дивитеся! І звісно, за ваш зворотній зв'язок. Бо тут ми намагаємося руйнувати фейки путінських блазнів. Ви знаєте, в той час, коли вони на своїх тих російських телепомийках регулярно зловтішаються внутрішніми проблемами України. То у самых, то а рыцарь в перечку. Почему научать не стоит? Как раз буду заниматься да. на этой неделе? На этой неделе будете да, заниматься? Я вот ездил. установка на войнский учет. Да. Тем, кто еще не оформил документы, вручают повестки. Это шанс исправить нарушения. Игнорирование же обойдется дорого. Штраф до 30 тысяч рублей. Лица, которые получают гражданство Российской Федерации, исполняли свой долг перед отечеством гражданство, которое они получили. И в том числе для того, чтобы государство могло фиксировать лиц, которые встают на воинский учет. Сотрудники военкомата и военные следователи ищут тех, кто еще не встал на учет. Прямо в аэропорту встречают буквально у трапа. Чтобы такую работу вести системно, в крупнейших воздушных габанях страны открыли 12 миграционных пунктов. Там проверяют документы и фиксируют нарушения. А тут же и гарматное мясо. Реально же, закиншуется. Ну, дивіться, мобілізаційна яма у них дедалі глибша. Втрати на фронті колосальні, а добровольці майже вичерпались. Ну і контрактники теж вже не йдуть навіть за гроші, бо вони закінчуються. Тож Соловйов вважає, що треба росіян вже з-за кордону повертати, так би мовити, на родину. В Принципі, ідея хороша, немає чого цим нелюдам шастати світом. Ми про русських людях, при тому саме різні національності, Ну вони вважають себе русскими. И вот вопрос, где русские земли, для нас очевиден, а для Запада непонятен. Русский самый разделенный народ, а мы своих вернули, а у нас кто этим занимается? А у нас есть план? Мы просто сели с бумажечкой посчитали, например, в мире находится там 150 миллионов русских, проживающих за территорией Российской Федерации. Вот что надо сделать, чтобы, например, там 10% из них приехало жить в Россию? Вот просто. Я хочу понять, есть ответственные? Нет. Жаль. У этих русских нет своей ОПГ. Вот, в, нем, вот их главная проблема. У тех, а им там. не надо своего ОПГ. Вот это то, что должно отличать рус. И, по-моему, должна быть структура, у которой должны быть деньги и прописанные процедуры, чтобы эти люди могли приехать и здесь с частью и с гордостью жить и служить. У хід йде новий наратив: повертати емігрантів та обов'язок перед батьківщиною. Фактично, це підготовка ґрунту до ще жорстокішої мобілізації, а також обмежень для тих, хто за кордоном та ідеї: ти або повертаєшся, ну або ти ворог і зрадник, і це важливо, коли пропаганда починає благати, а не наказувати, то це ознака слабкості режиму Путіна. Бо Соловйов не кличе додому. Він оголошує дефіцит м'яса в прямому ефірі. То так у Путина есть проблемы. Серьезные. И чем гучнее кричать его рупоры, тем ближе вони до прервы. И вот вам еще одно тому подтверждение. Когда говорят, а почему мы не достигли того же результата? А потому что не вся страна воюет. Верховный воюет. Правительство воюет. Администрация президента воюет. Губернаторы воюют. А вот дальше вниз, вы что, настроение людям портить? У нас Новый год. Не на фронте у нас беда, у нас в тылу беда. И с этим надо что-то делать. Ну а наступные заявы, Я к вам? Потому что агония в прямом эфире. Смерш нужен. Не к совести надо вызывать. А просто ничто так не убеждают людей, как характерный звук передернутого затвора. Далее ще цікавіше И снова пробито дно московитами. Тоже наступні волання має якому якомога більше людей. Сегодня действительно живем в очень благополучное время. Даже как ты иногда думаешь, господи, неужели это наяву православный президент, православный премьер, православные губернаторы, православные учителя и директора школ. Ну что еще как бы нужно? Мы ну, благодарим Господа за все это. Милость на, на нашем поколении, что мы дожили, старшее поколение дожило до этого, а молодое и среднее живет в это время. Но вот все-таки то, что нам дается, это дается свыше. Поэтому мы должны быть благодарны Богу и за ту страну, в которой мы живем. И откровенно скажу, за ту власть, во главе которой православные люди. С царских времен первый раз. Ну и, конечно, за все то, что сегодня совершает Россия. И моя улюбленная бо тем часом вояки бункерного, тобто друга армия свету. Находясь на боевом задаче, задачи, задачи отскок ранения от сброса БПЛА. Доложился своим командиром На следующие сутки они мне дали команду откатиться. Я откатился. На эвакуацию они меня не отправили. Сказали, приезжай в подразделение, тут все решим. Через мы тебя сами увезем. Я спустился. Ними начали заставлять писать бумагу, что якобы я сам себя там затрехсотил каким-то там непонятным случаем. Я отказался, не стал писать. Вечером полупьяный зампальмит роты, позывной Качкар Гафаров Дамир Рашитович начал избивать дубинкой резиновой стулом руками, ногами там по-разному. Начал выставлять ценник один в размере 1 миллиона рублей. Сроком, чтоб я его отдал два дня. Ну и сказал, что если не одна в течение двух дней вызовет срот в и что он мне там, если я не отдам, но ну, он, короче, ну а теперь додам. Пока роти Путіна змагаються, кто гучнейше сгенеруя новую несанитницу, мы с вами стоим на правде. І звісно, на правді ми і переможемо. Тож, українці, щоб там не заявляли путінські блазні, чи зрештою, щоб там не відбувалося зараз на міжнародній політичній арені, і якими б не були гучні заяви та заголовки в ЗМІ, головне для нас бути надійним тилом, і звісно, підтримувати один одного і наше військо. Тому долучайтеся до збору на авто для артилеристів НГУ, адже я продовжую збирати на цю автівку. Посилання QR-код на ваших екранах. тож все просто, скануйте. І долучайтеся, бо маленьких донатів не буває. Ну і також нагадую, що зручні реквізити для донатів є в описі під цим відео. Ну і звісно, я дякую, що ви дивитеся і за зворотній зв'язок. Я бачу всі ваші повідомлення і кожен лайк. Тож дякую і чекаю з нетерпінням на коментарі і ваші думки і під цим відео. Ну і звісно, нагадую про головне: бережіть Україну і бережіть себе. А з вами була я, Інна Набок. Побачимось у наступному випуску.